Здравствуйте, друзья. Я хочу сказать, что помимо того, что наши гости сегодня делятся поздравлениями, мы тоже решили кое-чем с ними поделиться. Оксана, расскажи, что у нас есть в рукаве. У меня билеты на концерт группы The Hard Kiss. Эту группу мы снимали, наша программа, не так давно в клубе «Опера». Но на этот раз концерт проходит в тайм-ауте, ночной клуб «Тайм-аут». Поэтому у нас какой-то конкурс, да, Валер? У нас никаких конкурсов. Никаких. У нас поздравления ко Дню города, а мы с тобой, пользуясь служебным положением, выберем самое... Самое лучшее поздравление. Самое. А может, нам все понравится, ты ж не знаешь? Ну, на всех билетов не хватит. Ребят, любите рок, любите музыку, любите тусоваться в ночных клубах? The Hard Kiss, знаете такую группу? Да, знаете, да. Кто начнет, кто самый смелый? Кто поздравит? Давай. Ми хочемо привітати всіх з міста і побажати цьому місту всього найкращого, що тільки можна. Велике привітання хочемо побажати 123-й школи Железній Вікторії Вікторівні та своїм родичам. Ми патріоти нашої країни і завжди будемо за неї. Хто із вас, по-моєму, хотів заспівати? Так? Ні? Хто хотів спіти? Хто хотів спіти? Признавайтесь, хто хотів спіти? Де цей чоловік? А? Так, хорошо, давайте далі. Хто нас поздравляє? Я хочу поздравить в этот отличный сентябрьский солнечный денек всех жителей Днепропетровска и пожелать им здоровья, счастья, любви, творчества, мира и чистого неба над головой. Днепропетровск, Днепропетровск, место красы на Днепре. Бачу тебе, чую тебе в нижних песнях у весни. С праздником вас, дорогие жители Днепропетровска! Ура! Так, этому человеку я сразу даю билет, Валер, можешь... Ну, понятно, они у тебя, ты кому хочешь, тому и даешь. Нет, это просто поздравление меня поразило. Мне Вы пойдете с кем-то, наверное, да? Так, девочка вот хотела нам спеть с собакой. Так, за собаку я уже даю билет 100%, а второй билет давай за песню. Хорошо. Рубиновые части, солнце зари. Рубят злые страсти, сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра. Золотые искры, брызги костра. Радуйся молоту в крепкой руке. Водопад, молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья. Шум, гам, воины света, войны добра. Охраняют лето, бьются до утра. Войны добра, воины света, Джарастафарай, бьются до рассвета. Давайте поаплодируем. Супер! Давайте поаплодируем. Замечательное исполнение. Я смотрю, даже собака аплодирует ушами. Два билета хватит? Давайте продолжим поздравления. Да. Сейчас, минутку. Поздравления продолжаются. Я хочу подарить нашему городу свое исполнение песни «Мир без войны». Что-то в мире случилось такое. Сердце стало у всех ледяное. О любви и мечте забываем, и все чаще близких теряем. За идею слепую, не близкую нам, мы не слышим и спорим друг с другом. Но опомнись и протяни руку, ведь не важно, какого ты цвета, на каком ты конце планеты, ведь для нас, для всех, земля одна. Всей земли, если ваши сны мир наш изменить смогли, жили, чтоб не врос небо, что без слез в мире без войны, предатель своей вины, мы все изменить должны.
Давайте поаплодируем. Замечательно, замечательно. Тебя можно молодец. Слушать бесконечно. Пусть эта песня будет призывом, тебе друзья, для всех. Тебе тоже два билета. Спасибо. Друзья, спасибо за то, что зашли. Всего вам хорошего, хорошего праздника.